летит. Ну там чел. Ой. Резать я у Алло. Петропавловка так полыхает в свете. Вообще класс. Пахнет. Ну а как ты думаешь? Конечно, там столько. Сколько залпов обычно? 50? 20. Что потом? Топиться пошел. Ура! Ура! На воде. Зачем? У меня камера в руках. Куда нужно пойти? Нельзя. Вообще ни к чему. Хорошо громохнуло. Банана. Ура!
самолет и какая-то пушка огромная. Да кого? Так, Все, да. Ей!